меня осталась только вот эта вот свинья. Я ее хочу выбить. Вот как-то так. И уже все открывается. Играем. Играем за человека. Берем монетку. Игра очень прикольная, интересная. Тут есть подарки. И а так она очень прикольная сама по себе. Можно играть в нее в дороге. Зависнешь надолго. Ну и так вот игра тоже прикольная. У меня 152 рекорд. Я уже несколько раз его била. И вот так как-то у нас получилось. У меня получилось.